06. Авторадио в главных социальных сетях. В Твиттере. Как змеи, малышка хороша, ведь она помнит на мне вы. Оставил только полужины. Ты молода, пацан, это нормально для твоей машины. А как еще нам нужно выделяться из толпы? Нам такой мусор, что у нас закатаны лбы. Мы делаем все для тебя, чтобы видел ты. Я не поеду на припил уже через 2 Блять. Ну что творишь-то, блядь? Сука.